Добрый день. Представляю вашему вниманию так называемую ракету Бейкера. Эти часы выпускались на Петродворцовом часовом заводе в 1975 году. С ними связана интересная история. В 1974 году была делегация из Англии во главе с Бейкером, и он заказал пробную партию этих часов для англии они как бы после того как выполнили этот заказ наработки решили не оставлять и запустили в производство и есть эти часы без календаря есть с одинарным календарем есть как эти с двойным есть с позолоченным это хромированный маленький тираж был с автоподзаводом в общем, ну, а фактически копия